Пропагандист Соловьев здивував своей несподіваною заявою про справжні возможности российской армии. Все натовские генералы изучают нашу реакцию. 100%. Они смотрят, возможно, Конечно. невозможно. Они делают выводы, планируют будущие операции против нашей Родины. Напомню, что у нас самая длинная государственная граница с самым большим количеством беспокойных соседей. При этом численность нашего населения отнюдь не запредельно высока. Исходя из чего и мобилизационный ресурс, и все прочие ресурсы тоже не безграничны. Поэтому мы не можем действовать методами экстенсивными. Мы должны действовать умно. Мы должны понимать, что и как мы собираемся делать. И нам надо извлекать уроки. А, вчитайся на властных помылках, они зібралися то зрозуміло, что ситуация в курской области вылучшезный ляпас путину та все его потужней армии и запаиувала они понесут за то что сделали безусловно заслуженное наказание значит такое наказание которое предполагает самые разные последствия для тех кто это сделал включая руководство киевского режима. Нам надо провести глубочайший анализ того, что произошло. И на всю протяженность вот беспокойной границы, вот на всю эту протяженность, эти выводы распространить. Чтобы у натовцев не возникло соблазна совершить нечто подобное уже со своих границ. От сказав Соловйов, що треба вживати якісь там екстраординарні заходи, і їх таки почали втілювати в реальність. Щоправда, коли дивишся на весь цей цирк та театр абсурду, здається, що це якась паралельна реальність, але ні. Путіну нікого не шкода, тож на Росії дійшли тепер до того е, чи тут краще сказати, докотилися до того, що ще вчорашніх школярів вже вербують на війну. Вірніше, контрактники вербують строковиків відправлятися на війну для цього. У Челябінську їх привели на так званий телеміст із контрактниками. Військовослужбовці закликали молодих хлопців вставати з ними в один ряд і вирушати на війну. Добрый день, уважаемые военнослужащие по призыву. Приветствуем вас, военнослужащие по контракту, который выполняет специальные задачи в зоне проведения специальной военной операции. Сегодня мы провели беседу с военнослужащим по призыву нашего полка, обсудили вопросы касающиеся службы нашей, которую мы здесь несем, чем мы занимаемся, чему мы их можем научить, наши условия быта, жита, обеспечения. Подписывая контракт, прибуває сюди, воєннослужі, якраз таки сіть з нами в стройке к ключу, ми выполняем вместе поставлені задачи, і победа буде за нами, врагу. Счастливо вам, хороша служба. Як бачите, тепер не бросаємо. на Росію виглядає якось ось так. Всіх своїх бересаєм на війну. Бо на Гебельс ТВ чомусь вирішили, що Україна піде далі. І що на початку вересня Україна ймовірно влаштує ще одну наступальну операцію, але вже із можливим перекриттям сухопутного коридору Криму в кінці августа, в сентября, я думаю, що буде ще більш крупномасштабна наступальна операція со сторони України. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор к Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких... Чапка. Да легких да. позиций, что мы сейчас их выдадим, их выдадим действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить. Если мы не успеем захлопнуть бутылочная горошка, а риски такие есть, что мы их возьмем там в окружение. Так, стоп, стоп. А ці кремлівські кремлевские блазни раньше що что Россия начала спецоперацию, чтобы на неї не напали. То это что выходит? СВО провалилась? Ой, та ще як провалилася, бо тепер ему сім страшно. Дуже страшно.